В отдаленную эпоху Ренессанса жил в Испании только Дон Кихот. Со своим оруженосцем Санчо Панса ранним утром он отправился в поход. Против мельниц ветряных самозабвенно он сражался обощатель не моля. Но Санчо плетал гуся в таверне и при этом напевал тра-ля-ля. Посылал он ей сонеты и цветы, но при встрече то краснее, то бледнее, с Дульцинеей перейти не мог на ты. И с простой обыкновенной пастушкой обращался он, как с дочкой короля. Но Санчо обнимал ее подружку и при этом напевал тра-ля-ля. Oh.